Добрый вечер, 1 января 2024 года. Дима нам порезал ананас. Мы целый день валяемся с Вадиком, едим мандарины и смотрим фильмы. Да, Вадюша? Пойдем ананасик кушать. Доброе утро. У нас пришли Вадику новые ходунки. Это такой вот коробочки, но они легкие. Я их сама с машины дотащила с Озоновской. Сейчас я открою, посмотрим, что там за ходунки. Такие вот мощные ходунки. Но колесики, конечно, маленькие. Пластмассовые колесики, наверное, ненадежные. Ну, производство Германия. Сейчас достану, посмотрим. Я давно мечтала Вадиму такие ходунки купить. У нас были много разных ходунков. Таких вот еще не было. Посмотрим. Мне нужна просто устойчивая конструкция, чтобы Вадим, когда шагал, не шатался и не боялся упасть. Вадиму покажем. Смотри, какие красивые, Вадим. Смотри, какие красивые ходунки у тебя новые. Видел? Какие красивые. Сейчас ты чай попьешь и попробуем на них пройтись, хорошо? Нет, Видишь, какие надо. прикольные. Ну, мам, Смотри, у них колеса сами поворачивают. То есть, когда человек идет, они сами поворачиваются в разные стороны. Вот сейчас Вадим чай попьет, будем пробовать. Видишь, они даже не считаются, как эти. А вот эти ходунки мы отнесем в зал к Денису. Эти вот как считаются все. Они 2800 стоят, и когда Вадим идет, они вот так все считаются. А это уже такая вот устойчивая конструкция. Вот они не считаются даже. Видишь, не считаются, да? Классные какие. Необычные. Ну, сейчас посмотрим, как Вадим на них. Получится у Вадима на них походить, нет? нет. Да, получится, я уверена. И они легко складываются. Ну, опять же, их на улицу не взять, потому что, я думаю, колеса от улицы испортятся. Это только для дома ходунки. Добрый вечер, дорогие мои подписчики. Чем занимаетесь? Как проводите праздники? Как настроение? Ой, у меня прям настроение лень. Мне все лень. Я тюлень. Ничего не хочется делать. Хочется просто, не знаю, просто спать. И все. В общем, какие у нас новости? Сейчас. В общем, сегодня мы с Вадимом получили ходунки. Заказывала я на Озоне ходунки. Как называются они? Рыбок? Вот, в общем, я их заказала еще в прошлом году. Я их хотела очень давно. Я увидела такие ходунки в больнице у одного мальчика. И у нас, ну, как бы у Вадима было много разных ходунков, а именно таких не было никогда. И я прям, ну, как бы захотела тоже попробовать такие ходунки. Подойдут они Вадиму или нет. И, в общем, все как-то не было денег, чтобы их заказать. Как-то все были другие дела какие-то, в общем. Ну, тут я все-таки настроилась и заказала их. Ну, там была небольшая скидка. И, в общем, заказала я ему эти ходунки. Вот сегодня им привезли. Ну, знаете, мне они понравились. Понравились в том плане, что они не считаются. Вот у нас ходунки, которые есть, ну, они такие дешевые, остальные. Они как бы легкие, и они считаются. То есть Вадим идет, и они вот как бы так ходуном ходят, и, ну, в общем, надо за Вадимом следить, чтобы он не упал. И как бы, ну, они такие ненадежные, но для передвижения по дому было нормально. Сейчас сделаю потише. На филет идет фильм. Ну и, в общем, думаю, надо заказать, попробовать. Подойдут они нам, не подойдут. В общем, заказала, вот сегодня они пришли. Ну, Вадим попробовал в них ходить. Мне нравится. Мне нравится, что это такая, как бы, крепкая конструкция. Они легко складываются и не шатаются. Вот. А те ходунки мы увезем в зал. Мы с 4 января начинаем ходить в зал. Фитнес-зал к своему личному тренеру. Мы к нему ходили 8 месяцев. Да, Денис и Леша. Там, значит, 2 тренера-близнецы.
Вот, и один из них, Денис, он с Вадиком занимался 8 месяцев. То есть Вадим после операции, в прошлом году Вадиму сделали операцию на ногах. Вот, и когда нам, ну, Вадим 2 месяца был в аппаратах Елизарова, потом 1,5 месяца в гипсе. И когда нам сняли гипс, нам разрешили реабилитироваться. И вот с сентября по май мы ходили в тренажерный зал «Генетика». Тренер грамотный, любит свое дело. То есть он, ну, такой, молодец. Да, и вот у нас прям были такие хорошие результаты. Врач, который оперировал Вадима, говорит, что я, говорит, сделала операцию. Я не надеялся вообще, как бы, что, ну, с вас будет какой-то толк. А у нас, как бы, прям такие результаты были, что Вадим хорошо лежа, да, вот таз поднимал высоко, приседания делал там, да, допустим, 50 там раз. Ну, то есть плитки эти на тренажерах тягал, как бы, да, там, ну, немного, но, как бы, для его веса молодец, выполнял все. Стоял ровненько уже, ну, то есть, как бы, был такой, как бы, крепенький. Ну, начинал уже, как бы, показывать результаты. И, значит, его бахнул приступ прямо в тренажерном зале. Приступ эпилепсии случился, не было 2 года, и все. И нас увезли прямо на скорой с тренажерного зала в больницу. И все, и потом нам запретили заниматься. 3 месяца мы, как бы, после приступа восстанавливались, и потом, как бы, мы потихонечку начали делать массаж, и, в общем, начали ходить на ЛФК, но уже, как бы, в более щадящем режиме. А в зал «Генетика», ну, как бы, ну, не было средств ходить, в общем. Ну и вот, все-таки мы опять сейчас начнем туда ходить. Я, конечно, переживаю, боюсь, чтобы опять у нас не случился приступ. Потому что мы начинаем заниматься, у нас случается приступ. Мы не занимаемся, Вадим становится слабым. И вот не знаешь, что делать. Ну, в общем, эти ходунки мы унесем в зал, которые наши старые. Потому что тренер Вадима на руках на 2-й этаж заносила. Вадим 50 килограмм весит, а тренер сам невысокого роста, как бы, и, ну, как бы ему тоже тяжело. Получается, 26 ступенек один пролет, 26 ступенек другой пролет. Ну, на руках, как бы, это же наверх вот это вот тащить ребенка. Вадим как струна вот это вот натягивается, все равно это тяжело. И я говорю Денису, давай, говорю, мы будем приезжать хотя бы за час до занятий и боком будем как-то по ступенечкам подниматься. То есть и вот для Вадима тренировка будет, и как бы тренеру как бы полегче. Вот. И потом уже, чтобы от лестницы до места занятий, ну, опять же, Денис его на руках носил, я говорю, мы ходунки свои принесем, и он хотя бы на ходунках как-то дойдет. Вот. Ну, в общем, решили так. Вот 4 числа пойдем. Ждали сегодня, мы должны были забрать коляску. Да, да. Нет, завтра мы должны были эту коляску забрать. В итоге этот мужик позвонил нам сегодня, а мы тоже ее в прошлом году еще, как бы, ну, эту коляску заказали. Ну, как заказали? Можно сказать, ну, договорились, что этот мужчина приедет из гостей 3 числа, и мы эту коляску купим. Атобок. Коляска. Они сказали, что на 48 сантиметров. Уличная коляска с надувными колесами передними. Все, мы ее ждали. Я думаю, ну хорошо, как думаю, коляску купим. Ну, 9 тысяч, как бы, да, коляска. И ходунки новые. И вот, как говорится, в новом году с новой коляской, с новыми ходунками. И что, вот он сегодня позвонил, я Вадика беру, мы туда поехали. Еще 20 минут его ждали, пока он приедет. А мы свою коляску брать не стали, потому что думали, что новую коляску заберем. Ну, точно такая же Атобок, только у нас 42 сантиметра, ну, 40, да? А они нам сказали, что 48 сантиметров у них коляска. Ну, все, мы подъезжаем, это все с этим мужиком встретились. На 7-й этаж подниматься, а как Вадим сам не ходит, ну, ладно, взял он его там на руки, до лифта донес, как бы все, мы поднялись на 7-й этаж. Он вытаскивает эту коляску с коробки, а она один в один, как наша. Тоже я взяла с собой сантиметр специально. Измерила ее, она также 40-42 сантиметра. Я говорю, так, ну вот, ну как это вообще? Я ребенка, как говорится, неходячего, как бы, да, с собой привела. Мы ждали эту коляску, и на коробке написано 40 сантиметров. Он говорит, нет, она 48. Я говорю, как 48? Вот, я говорю, сантиметром. Там нужно снизу как-то открутить, она расширится, раздвинется. Ну что за бред? Все,
Коляску мы не купили, потому что она 40 сантиметров. Один в один, как наша. Смысл брать, если она ему маленькая. У него ноги об колеса задеваются, у него руки об колеса задеваются. Ему-то продать, я понимаю, он, короче, какой-то перекупщик. Когда людям выдают эти памперсы, коляски, он просто возле машины прям там же перекупает, и у него в квартире как бы это все складируется, и он перепродает. Ну и все, и вот, короче говоря, так он еще так как-то так, ну, не то что подло, а как-то так поступил по-хамски. То есть, если мы коляску не купили, он говорит, ой, да у меня ее типа заберут. Я говорю, ну а нам, говорю, зачем как бы такой, ну он начал мне же ее навеливать, как бы что, вроде бы, берите, за такую цену не купите. Ну да, я знаю, что новая коляска 32 тысячи стоит на Озоне. Ну и все, и он говорит, типа, да у меня ее заберут. Говорю, ну нам смысл, говорю, брать опять 40 сантиметров, если у нас точно такая же. И все, а как, я думаю, у меня такое уже ощущение, что он уже хочет сбежать, а как, думаю, я Вадика до лифта поведу, как бы, ну, он же тяжелый, как бы. Ну, в итоге он Вадика как-то так небрежно взял, и мы уже когда с лифта выходили, он так, ну у Вадика даже ноги, ну, волочились, как бы, да, там. То есть он даже не стал его высоко поднимать, чтобы донести его до машины, да, раз мы коляску эту не взяли. Ну, в общем, неприятно все это было. Что мы ждали, надеялись, как бы, да, и еще с Вадиком я, как говорится, поперлась к нему. И он хотел нам просто впарить эту коляску, и все. Он прекрасно знал, сколько она сантиметров. Ну, просто хотел впарить, и все. Но мы не стали брать. И, в общем, остались мы без коляски опять вот. Не, ну коляска-то у нас как бы, у нас две коляски, но я-то хотела новую коляску, Атобок, чтобы уже как бы она постоянно была в багажнике. У нас как бы так-то две коляски есть. Одна домашняя, другая уличная. Ну вот будем дальше на старой ездить, пока не подвернется вариант, уже как бы Атобок новую коляску. Нам вообще в ВПРке прописали 50,5. Вот. А мы хотя бы, ну, на 48 согласны, как бы, да, коляску. Нам-то выдали, но мы ведь как бы ее продали, эту коляску, потому что нам выдали Артоника. Это китайские. Они быстро ломаются, они неудобные, они в багажник не влазят. Тонкие какие-то, вообще мне не нравятся. Мы ее продали. И вот хотели купить Атобок, это германская как бы коляска. Вот. Я думаю, цена такая нормальная как раз. Ну вот не получилось, в общем, у нас с этой коляской. Так что печалька, печалька. Я расстроилась, и настроения прям нет у меня. Вот. Мы 2 дня уже с Вадиком спим в зале. Мы же перестановку-то сделали. Вот. У нас тут диванчик напротив телевизора. И все, прям 2 дня здесь уже спали. Вадим сегодня вообще вот здесь вот спал. На атаманке. Я одна на диване. Но, блин, всю ночь слушала, как храпит собака. О, сейчас. Вы слышите, как он храпит? Рэй храпит, как мужик. И я сегодня всю ночь вот не могла уснуть, потому что я слушала, как он храпит. Всю ночь он храпел. Я уже ему такая, Рэюшка. Он опять храпит. Я ему говорю, Рэюшка. Он раз вроде бы перестанет храпеть. Я только усну, он опять начинает храпеть. Вообще сегодня мы в комнату уйдем с Вадиком. Нет. Да, и будем спать уже как бы у себя в комнате. Нет. Но лежанку надо будет подальше отодвинуть от нашей двери, то он под дверями будет храпеть. Опять я не усну. В общем, Вадик уже на Новый год же плед купила, как бы, да? Мимики. Да, мимишки. Я думала, что он большой будет. А он 1,50 на метр, что ли. 1,50 на метр. Почему я так подумала, что он будет нормально, чтобы кровать заправлять? Не знаю. А он оказался маленький. Так вот, потом деньги будут, я уже ему закажу. Нормальный такой, чтобы 1,5-спальная кровать. Короче, 1,75 на 2. Вот, я уже смотрела. Ну, будет один маленький, другой большой
плед мимишки. А он так хотел. Вот. Да. А Диме этот зонтик подарила. Потому что у нас уже зимой нету снега, а идут дожди. А он в колледж каждое утро ходит. И приходится, ну, когда прям сильный ливень, пропускать занятия. Потому что, ну, как он пойдет по ливню, я его не отпускаю. Потому что он 500 метров идти до остановки, он просто вымокнет, весь мокрый, заболеет, как бы. И, ну, и, в общем, учительница говорит, купите ему дождевик. Ну, думаю, что дождевик какой-то. Ну, вот в итоге зонтик подарила ему, что нужная вещь, лишь бы не потерял. В общем, так. Вот все, я не знаю. Сейчас 4 числа начнем ходить в зал уже и посмотрим, какие будут дальнейшие результаты. Хотелось бы, конечно, чтобы Вадим спина окрепла, у него спина слабая и ноги слабые. Ноги заплетаются, когда шагает, перекрещивает ноги. В общем, так. Начнем заниматься, там посмотрим. В общем, такие дела. Ничего интересного, как говорится. Сидим дома. Кушаем, мандарины доедаем, тоже портится. Вадим, он сидит, доедает мандарины. Я вон тоже поела, осталось 4 штучки. Все, больше пока брать не будем, то наелись, и что-то мы их. Портится, он даже никто не ест. Так что, такие дела. Ну, Рэй опять храпит. Рэй теперь у меня ходит в туалет по-большому на улицу. Он поел, я открываю, и он идет во двор. Все свои дела сделал, зашел, как бы даже вот ночью сегодня вообще ни разу на пеленку не сходил. В 6 утра я его покормила, выпустила, на часик он там во дворе побегал, все зашел, как бы и все. Все прекрасно, будем приучать его уже как бы, чтобы все дела свои делал во дворе. Чтобы дома не было никаких пеленок. Ну вот уже потихонечку приучается. У нас вот кот с 4 месяцев ходит на улицу в туалет. У нас нет никаких горшков. Коту вот будет 3 года. И он с 4 месяцев бегает как бы, ну, туда. На улицу. Поел уже? Да. Ну, молодец. Так что будем собаку тоже приучать. Раюшка уже выучил еще 2 команды. Лапу дает левую на левую руку и правую на правую руку. Потихонечку приучается команда. Сейчас покажу, как Вадим ходит. Давай. А ты куда пойдешь? На диванчик пойдешь? Маму, послушай. Ты на диванчик пойдешь? Нет. На диван пойдешь? Я тебя послушаю. Ну послушаешь потом. Где Ути, да я где? Зарядку сейчас поставим. Так, ну как ты ходишь? Поставим. Ну, мама, давай я поставлю Ути. Речка проснулся? Ты опять храпел? Ты что храпишь постоянно? Кто храпит, Вася? Мама, пошел. а Ути? У тебя руки грязные? Да. Ну давай. Как? Ну то. Замораешь, да, ходунки? Да. А ты? Ай-яй. Да? Мама, я это съел. Хрупочечек туда. А я съел. Да, надо скушать, чтобы не портились мандарины, да? Вот, Да. даю. Ты куда, на атаманку пойдешь или на диван? Меня. Сюда пойдешь? Угу. Да, да. Ну давай. Потом туда пойду это. Давай. Давай, покажи, как ты умеешь ходить. Мама, давай чуть-чуть. Давай чуть-чуть. И дай мне дорогу Ути. Давай. Стой. Ну давай, вставай. Что, Ути, а? Давай. Я сам. Ну давай сам. Руки, говорит, убрала, я сам. Да чё, мама, а? Все? Еще удится. Давай. Смотри. Давай. Стой, я встану, мама. Ну давай сам, давай. Ой. О. Давай вот так вот, вон туда. Пройдемся и обратно.
Давай. Да, и подавочком. Да. Быстрее. Подожди, половички не собирай. Ну, мама, давайте... Ну, давай, шагай. Да, давай, шагай. Давай. Выпрямляйся. Выпрямляйся. Надо ровно ходить. Давай, выпрямляйся. О, Вот, молодец. Видишь, они не шатаются, да. А тут вот дальше. Да, тут шатаются, давай. Надо делать. Угу. Мама, я там. Ты сам, да, ты молодец. Давай. Есть. Да, не буду лезть, и хорошо, только выпрямляйся. Давай. Вот молодец, какой парень. Как классно ходит Вадюша. Все? Теперь давай разворачивайся. А как они умеют разворачиваться? Показывай давай. А ты? Сейчас, подожди. Что, Да. Здесь колесики, они сами поворачиваются. Давай вот так. мама, жую чуть-чуть? Давай, разворачивайся, давай. Зря. Давай, разворачивайся. Вот так, еще. Вот так, разворачивайся. Это машинка твоя, да? Что это? Что это? Ты что, датчик? Да. Зачем? Давай, еще. Поворачивай. Чем это? Так. Мячик, чтобы ты катал его. Нет. Давай. Я Иди. не ему. Так. Ноги ровно делай. Ноги. Мама, я там. Ну давай сам, держись. Да ты крепко держись руками, ты не держишься. Вот так надо, да. Вот, двумя руками. Все, иди туда на диванчик на свой. Еще давай. Все, теперь подходи к дивану и садись. Стой. Давай, держись вот так. Сейчас мимо сядешь. Как? Ну, давай, потягивайся. Дыши, Угу. Ну так, Вадим у нас